Вот это мы отсыпали позапрошлом году. В принципе, материал вообще не просел. Трава только повылазила. А так он, это получается 2 зимы прошло, но тут мало кто ездит по этой улице. Но материал в землю не ушел. Это тоже все без дарнита, даже без песка. Вот здесь и корыто не делали по этой улице. Сразу стелили на ту дорогу, которая была.